вы три дня здесь слушали канонаду и плюс попадал куда-то рядом, да, я так понимаю? Попадал, а соседнего дома он нету. Все, можно ехать? Да, пожалуйста. с Богом, пойдем. Нет, четко так видно. Один, другой, третий. Я как раз... Ми у селищі тоненькому, що біля Донецького аеропорту тут залишилося дуже багато порушених будівель та автомобілів, а місцеві жителі майже повністю звідси пішли. Вон три вистріли. Ось тут на цьому самому пусторі багато вистрілів. І ну, ось з тієї сторони, бачите вам на з тієї сторони, на тому березі. Ага, чор так. чорна така пляма. Так, ну, видалі, да, да, снігу, зі свіжої сніги, коли обстріту. Добре. Ми благодійна організація Патріоти України з Хмельницького. Ми їздимо по всій передовій раз в неділю ми завозимо, що потрібно. Що бракує зараз в основному на передовій? От... Техніки. Військової. Да, військової хорошої техніки бракує. Шарайка, Він, вже повністю, так. Да. Розкажіть, розкажіть, що розповідав вам про ефектор останні два дні. Ну що, в пеклі? Були в пеклі вони. Втрати. Поранених, здається, за два дні в них 18 чоловік поранених. Тільки в правому Так. Ні. Чого? Чого поранень? Там, там, дуже небезпечно. А де конкретно? На окраїні тоненькова? Тут зараз просто ранених будуть вивозити на другу сторону і ми переміщаємося туди. Скільки там поранених? Какого века? Ну, приблизительно. Когда? Ну, ну, зараз там находится. Сейчас там раненых нет, все эвакуированы полностью. Я думаю, мы пустые идем, с прикрывающими, с аэропорта идут. Скажите, пожалуйста, а что там в аэропорту, где наши находятся, где э, сепаратисты находятся, есть ли там русские танки? Это, да. мы, мы ничего не знаем, нет информации. Какие сепаратисты? Что вы говорите, тут русские, одни русские? Только. Одни русские. Ну как куда тяжелые артиллерийские танки? Не, сепаратисты там высшего идет? образования нету, они не знают, как машину завести без ключа. Вы говорите, они на танках ездят? Нет. На Зашли наши танки. сейчас мы немножко их от нас, потому что. Все в дыму, Сейчас мы им дадим писю. Это наши, да? Это мы. Через две минуты двоих возле меня разорвало. А с утра уже прошла информация, что радиоперехват, что они, русские, отказываются воевать, ехать на аэропорт. Два автобуса и машина уходила в сторону России. Там блокпосты есть. Один блокпост остался, проект вытесни. Потом э, ребята в этот момент начали вызывать артиллерию уже на себя. Они вызвали артиллерию на себя и тем самым пошел штурм. А и где на... ребята находились? Э, в терминале. В новом. Да, угу. там находились одни на вышке диспетчерской, ту, которую, говорят, завалили. Э, там были ребята мои. На пожар, на пожарке, это между терминалом и диспетчерской вышкой, и на вышке находились. Угу. Соответственно, их начали оттеснять, когда это пошло, захватили много объектов. И сейчас тоже работают ребята, он постоянно захват, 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 оттесняют их подальше. А на сегодняшний момент наши где находятся, где они находятся? Наши продвинулись на очень много вперед от, от терминала, угу. километра 2-3 примерно, точно вам не скажу. Потому что визуально сторону в сторону Донецка оттесняем.